Всем привет, Кросс РТ4. Да, необычный вид. О чем видео? Мне периодически задают вопрос. У меня самокат скрипит, как с этим бороться? Ну, наверное, проще еще раз объяснить, чем объяснить на видео, да, чем объяснять потом в комментариях многократно. Итак, основной источник скрипа. Смотрим сюда. Вот эта проставочка под гусаком. Вот эта проставочка, она трется по вот этой металлической фиговине. И, соответственно, между ними возникает основной скрип. Как его устранить? Расслабляем вот этот болт. Вот этот. Господи, где ты тут есть? Так, чтобы снять. Вот этот болт расслабляем. Не выкручиваем полностью, а расслабляем, чтобы вот эту железячку можно было чуть-чуть приподнять. Сюда в щель вносим немножко смазки, зажимаем, смотрим, насколько у меня затянут болт. Ну, примерно так и зажимаем. То есть зажимаем до того момента, пока гусак не начнет очень плотно входить в свое положение зафиксировано. Следующий источник скрипа. Вот эти штуковины. Кто-то их называет амортизаторами, нет, это просто пружины, просто у них такой форм-фактор. То есть скрипеть может вот здесь вот, то есть вот тут в этих ушках. Как устранить? Снимаем полностью амортизатор, будем называть это амортизатор, да? Скидываем вот эту пластиковую шайбу, хоть эту, хоть другую. Здесь внутри металлическая втулочка. Вынимаем ее, немножко добавляем смазки, собираем все на место. Та же самая история здесь. Я видел видосы, в которых ребята разбирают эти фиговины и добавляют внутрь смазку. Делать это или нет, каждый пусть решает сам. Я сделал, жалею. Также следующий момент. Ну, тут не видно из-за провода, ну хотя что не видно, видно. Вот этот несущий винт, он проходит внутри втулочки в маятника, механизме задней подвески. Соответственно, туда тоже немножко вносим смазку. Это основные источники скрипа на этом самокате. У кого-то, возможно, где-то еще скрипит. Не знаю, ничего не могу сказать. Вот такая вот история. Всем мир.